Города живут долго, обрастают слухами и сплетнями, дорогами и дачными поселками, магазинами и гостиницами, памятниками и спортивными площадками. Города живут долго, гораздо дольше людей. Именно поэтому день рождения города – это прежде всего праздник для его жителей. Впрочем, Нерюнгри – случай особый. Во-первых, он слишком молод, а во-вторых, нерюнгринцы слишком хорошо помнят момент его появления на свет, чтобы этот юбилей стал формальностью. Ведь 30 лет – не возраст города, а годы жизни каждого, кто приехал сюда надолго и всерьез. Приехал строить, работать и зарабатывать, набираться ума, опыта и впечатлений. Ехал строить город, а построил собственную жизнь. Палаточный городок, друзья, соседи, такие же молодые, как он сам, первые передачи центрального телевидения, событие значительное для 1978 года, медовый месяц в бревенчатом домике, рождение детей, очередь в молочную кухню на самой первой улице Комсомольской, детский сад Мишутка, а может быть и Ромашка, новая квартира в каменном доме. Дети выросли, бараки снесли, но остался город, светлый и молодой. Он гораздо моложе тех, кто его строил. Как его только не называли: южные врата Якутии, черная жемчужина, гадали о происхождении и смысле самого слова Нерюнгра, так называлась река. Самая достоверная и официальная на сегодняшний день версия – хариусная или богатая хариусом, а ведь были и другие варианты перевода, не столь приглядные. Впрочем, все это не важно. 6 ноября 2005 года исполняется ровно 30 лет с того момента, когда, говоря языком официальным, указом Президиума Верховного Совета РСФСР рабочий поселок Нерюнгри Алданского района Якутской АССР был преобразован в город республиканского подчинения. Нерюнгри уже или еще 30. А это значит, что о нем пора говорить не как о самом молодом и развивающемся городе России, но как о городе, который обрел свое лицо, статус, репутацию, а может быть даже и славу. Итак, Нерюнгри 30 лет спустя. Это, во-первых, уже целый район, а вернее муниципальное образование Нерюнгринский район с собственным гербом и флагом, включающее в себя поселки Беркакит, Серебряный Бор, Нагорный, Золотинка, Хани, старейший поселок Чульман, а также села Иенгры и Большое Хатыми, общей площадью почти 99 тысяч квадратных километров, в котором проживают 94 тысячи человек. Это, между прочим, 7-я часть всего постоянного населения республики. Из этих людей горожанами себя могут назвать более 65 тысяч человек. Население по-прежнему многонационально, но уже не так молодо. Если в конце 70-х его средний возраст составлял 25 лет, то сегодня 32 года. Это связано и с понижением рождаемости. В годы активного строительства Нерюнгри рождалось до 10 младенцев в сутки, а в начале 2000-х всего 1-2. И с оттоком трудоспособного населения в конце 90-х, начале 2000-х годов. Впрочем, процент активно занятого населения в сравнении с другими городами страны все еще высок. Большая часть нерюнгринцев занята в производственных отраслях – промышленность, сельское и лесное хозяйство, строительство, связь, транспорт. В непроизводственной сфере – здравоохранение, ЖКХ, образование, соцобеспечение, культура – работает без малого 15 тысяч человек. А в целом труд жителей Нерюнгринского района в масштабе всей республики внушителен. Это почти 90% от всего добытого в Якутии угля, 24% золота, 27% выработанной электроэнергии и, кроме того, 17% розничного товарооборота и 11% промышленного производства. В рейтинге по объему выпускаемых товаров и услуг среди городов и улусов республики Нерюнгри прочно стоит на 3-м месте после столицы и Мирного. Да и победа, 3-я по счету во всероссийском конкурсе «Золотой рубль» в номинацию «Лучший город Российской Федерации по экономическим показателям финансового развития» в категории «Средний город» тоже говорит сама за себя. Не секрет, что экономика Нерюнгри базируется на 3 китах – уголь, энергия и золото. Тем не менее, уголь является главной составляющей его экономики и сегодня. Природные богатства недр впечатлят любого. Балансовые запасы угля в Южно-Якутском бассейне составляют 57,5 миллиардов тонн, а прогнозные ресурсы в 5 раз больше.
При этом главные надежды экономистов связаны с разработкой эльгинского месторождения. И не случайно. Его разведанные и утвержденные запасы 2,7 миллиардов тонн высококачественных, коксующихся и энергетических углей. Это только под открытую добычу. Эльга – это более 1000 рабочих мест для нерюнгринцев. Работы предполагается вести вахтовым методом. Это возможность сделать прибыльной Байкало-Амурскую магистраль. Это предпосылки для развития энергетики и промышленности региона. В общем, Эльга – это долгосрочная перспектива и один из ответов на вопрос, что ждет Нерюнгри в будущем. Первая продукция Эльги увидит свет в 2008 году, а пока крупнейшим угледобывающим предприятием и в Якутии, и на Дальнем Востоке остается открытое акционерное общество холдинговая компания «Якутуголь». Сюда входят сам разрез Нерюнгринский, одноименная обогатительная фабрика, автобаза технологического автотранспорта, ремонтно-механический завод и другие подразделения и филиалы. Продукция компании, энергетические угли и коксовый концентрат не только востребована, но и оценена по достоинству и в нашей стране, и за ее пределами. В 2002 году Якутуголь в 3-й раз получил главную награду Парижского клуба лидеров торговли «Золотой приз 3-го тысячелетия». В последующие годы качество нерюнгринского угля еще не раз было отмечено международными организациями. Вторая по значимости после угля готовая продукция – это, безусловно, электроэнергия. Нерюнгринская ГРЭС – уникальное в своем роде предприятие, построенное на вечной мерзлоте, закольцовано в объединенную систему Дальнего Востока. Половина вырабатываемой электроэнергии идет за пределы республики – это почти 1,5 миллиарда киловатт-часов в год. Но даже при таких оптимистичных показателях станция имеет технические возможности для увеличения перетока электроэнергии в систему Дальнего Востока, для покрытия возрастающих нагрузок центра Якутии и для осуществления поставок электроэнергии в Северный Китай. Золото – награда высшего достоинства. Это в спорте. А в жизни Нерюнгри золотодобытчики занимают, условно говоря, 3-е место по величине налоговых доходов, получаемых на территории района. Задание для 11 золотодобывающих предприятий на юбилейный для города год составляет 3700 килограмм. При этом в последнее время отмечается тенденция к снижению добычи благородного металла. Причина тому – существующий порядок получения лицензий и землепользования, требующий упрощения. О том, насколько богата южно-якутская земля, свидетельствуют такие цифры. Прогнозная оценка всех золотоносных площадей региона составляет 75,5 тысяч тонн, так что стабильное увеличение, начиная с 1998 года, финансирования геолого-разведочных работ оправдано. И в 21 веке в центре внимания геологов, разведывающих землю Оланхо, остаются уголь и золото. Спустя 30 лет Нерюнгри продолжает строиться. Первый каменный 70-квартирный дом, возведенный в квартале Б из привозных панелей, стал только началом. Безусловно, хорошим началом. Потом и панели были свои, и город, выросший на сопке, теперь по праву зовется Каменным. Конечно, стройка уже не такая всесоюзная, ударная и тем более комсомольская, но она все-таки есть. Так, за 2004 год различными предприятиями Нерюнгринского района выполнено строительных работ на общую сумму более 1 миллиарда рублей. За тот же период времени введено в эксплуатацию более 50 объектов, в том числе 20 жилых домов. Это в 3 раза больше, чем за 2003 год. Строятся и обновляются офисы и учебные заведения, гаражи и торговые площади, гостиницы и банки, современные строительные материалы и конструкции, новые решения, яркие цвета. Для временщиков так города не обустраивают, так строят для себя. Пожалуй, этим и объясняются неизменные за последние 7 лет победы Нерюнгри в конкурсах на самый благоустроенный город России. Там, где зима длится в 3 раза дольше обычного, комфортные условия для жизни слишком важны и нужны. Теплые дома, свет, горячая вода, надежная связь, стабильно работающий транспорт – все это не роскошь, и жители северных городов это прекрасно знают. Но главное, чтобы в этом не сомневались и люди, наделенные властными полномочиями. Судя по всему, администрации города до сей поры удается справляться с непростой задачей. Ни жилищно-коммунальное хозяйство, ни социальная сфера не остаются в обиде.
программа охраны здоровья населения, проект «Здоровый город», молодежная политика, программа «Семья и дети», программа «Культура Нерюнгри». Эти и многие другие направления не обделяются вниманием и, что главное, финансовыми средствами. В системе здравоохранения внедрено современное оборудование, аппаратура диагностики и лечения. Приоритетной остаются программы охраны материнства и детства, а также профилактики заболеваний. В городе работают 2 специализированных реабилитационных центра республиканского уровня. В Нерюнгри по-прежнему много молодых людей, более 22 тысяч. Они не похожи на своих родителей хотя бы тем, что родились в другое время. Но город, построенный предыдущим поколением и ставший им родным, может дать молодежи, если не лучшее, то без сомнения хорошее. Хорошее образование. Для этого есть средние школы с гимназическими, коррекционными классами, классами довузовской подготовки и компенсирующего обучения, 2 гимназии, Центр развития творчества детей и юношества, медицинское училище, политехнический колледж, Технический институт, Якутский государственный университет, еще около 20 филиалов и представительств различных учебных заведений, в том числе московских, санкт-петербургских, хабаровских вузов. Так что к своему 30-летию город стал еще и студенческим. Студенческим и, разумеется, спортивным. Для тех, кто просто следит за своим здоровьем, главное по-прежнему участие. Спортивная база для этого создана неплохая. 205 спортсооружений, в том числе 2 спортивно-оздоровительных комплекса, 2 стадиона, 2 крытых хоккейных корта, 10 плавательных бассейнов, лыжная и даже горнолыжная базы. Для тех же, кто занимается спортом профессионально, победа остается конечной целью. И в этом смысле нерюнгринцам есть чем похвастаться. Среди них призеры чемпионатов республики, России, Европы. Команды Нерюнгри – это сильные соперники в настольном теннисе, баскетболе, хоккее, борьбе, легкой и тяжелой атлетике, конечно, футзале. Название клуба «Концентрат» уже стало синонимом слова «победа», настолько тяжеловесна копилка его наград. Если спорт для тела, то силы душевные приходится черпать из совсем других источников. Молодежь, приехавшая строить город 30 лет назад, собственно говоря, так и делала. Правда, на первых порах учреждения культпросвета размещались в старых неприспособленных помещениях, так сказать, в походных условиях. Нынче жизнь культурная проистекает, а вернее бурлит в собственном доме, Центре культуры и духовности имени Пушкина. Впрочем, не только в нем. Муниципальное управление культуры и искусства – это 41 учреждение, среди них 6 домов культуры, 11 библиотек, 8 детских музыкальных школ, музей освоения Южной Якутии. 10 нерюнгринских народных коллективов – это давно уже больше, чем самодеятельность местного уровня. Все они не раз выступали на больших и очень больших сценах и были отмечены в различных конкурсах, концертах и фестивалях. Не меньше путешествуют со своими постановками труппы театра «Актеры и куклы», первого и единственного в своем роде театра на Дальнем Востоке. И особое слово о Соловушке. Даже Папа Римский Иоанн Павел II был поклонником творчества этой детской музыкально-хоровой школы. Что тут можно еще добавить? Искусство объединяет людей и города, в какой далекой и суровой земле они бы ни находились. 6 часов на самолете, 5 суток на поезде, 3 минуты на сцене. И труднопроизносимое слово «нерюнгри» зазвучит на других языках мира. И именно поэтому с днем рождения города нужно поздравлять тех, кто его строил вчера, кто в нем живет сегодня и кто прославит его завтра. Тем более, что нам еще есть кого поздравлять. Города живут долго.